Добрый день, наши подписчики! Сегодня мы покажем видео, как сделать вот такой камин своими руками. В общем, ситуация такая. Здесь у нас будет камень по краям. Камень будет сверху. Здесь будет фигурный багет из пенополиуретана жесткого. Здесь окантовка багет угла тоже будет. Снизу камень, сверху будет керамогранит. И здесь будет тоже керамогранит. Вот здесь тоже. Собрали он такой пустотелый пока. Здесь он будет крепиться к стене на профиля вот на эти. Между собой, и сейчас еще нижний пустим, между собой он тоже будет скручиваться. Внизу гипсокартон, это просто лежит, мы поставили, это просто куски лежат. Тут там будет керамогранит. И сверху здесь тоже будет, сверху тоже керамогранит. В общем, трудимся, работаем. Так, продолжаем. Вот мы отрезали керамогранит, съездили, взяли две плитки, хотел сказать два хлыста, две плитки. Плитки взяли бракованные. Не стали покупать новые, взяли с уценкой. По-моему, нам это все вышло 1200 рублей. Сейчас вот пилим, отпиливаем вот этот нижний подступенок, он идет у нас 40 сантиметров. Верхний будет где-то 30-31, по-моему. Вот. И все, и будем потом их приклеивать наверх на гипсокартон и обрамлять багетами. Вырезали мы верхнюю часть из керамогранита, которую я показывал сейчас. Болгаркой отрезали диском миллиметровым, ультратонким. И показывал багет. Вот для чего он нам нужен угловой. Это резанный край. К стенке идет вот здесь, вот идет у нас край хороший. Вот он багетик. Мы его кладем вот сюда. То есть он будет монтироваться. Это багет уголок. А снизу у нас идет уже декоративный багет. Вот такой вот, который я вам показывал. Тоже пенополиуретан. И он у нас вот так вот смотрится. Смотрите, показываю. Сейчас вы увидите, вот как это должно у нас быть. Мы вымерили. Все. Вот они. Вот так уголки стыкуются. Вот. Итак, продолжение изготовления камина. Поставили нижнюю часть. Положили керамогранит. Сверху приклеили багет противоударный. Сейчас покажу какой. То есть это не пенопласт. Теперь верхнюю часть смонтировали. Также по периметру пустили багет. Вот лежат у нас заготовки. Уже мы сделали, вырезали. Под углом. Сейчас покажу, как оно ставится и будет выглядеть. Я уже примерно прикидывал, показывал вам. Вот так у нас пойдет нижний багет. Сейчас мы его будем приклеивать. И после этого уже будем подрезать пену и монтировать дворцовый кирпич. Он у нас уже приготовлен, лежит. Сейчас будем делать монтаж багетов и камня. Сделали монтаж багетов. Получилась красота со всех сторон. Вот так вот сделали обрамление сверху. Сейчас будем выкладывать дворцовым кирпичом. Дворцовый кирпич представляет собой вот такой вот интересный камень. Фактурный, интересный. Сейчас будем укладывать. Смонтировали мы дворцовый кирпич. Монтаж производился на шпаклевку. Шпаклевка у нас была в остатке. Мы всегда клеим на шпаклевку. Это бетонит. Сверху вот мрамор получился у нас. Это керамогранит. Снизу тоже у нас мраморная плита. Багет. И к нему как раз упирается, получается, дворцовый кирпич. По толщине, толщина багета и толщина дворцового кирпича совпадает. Теперь осталось только затереть швы. Аккуратно покрасить. И второй раз покрасить и покрыть лаком. Сейчас будем замазывать все эти швы. Взяли мы вот такой пустой баллон от герметика. Сосок пустой. И обмотали скотчем. Клапан мы выдавили с обратной стороны. Скотчем мы намотали для того, чтобы баллон при нажатии пистолета не раздувало. И шпаклевка не вылазила. Забивать будем обычную шпаклевку туда, на которую клеили. И аккуратненько заделать вот эти все швы. Берем обычную шпаклевку, на которую мы клеили. И аккуратно складываем в баллон. Засовываем. Если даже упадет что-то, все это делаем над ведром, оно упадет опять в ведро. После чего вставляем клапан. Берем пистолет, вставляем баллон в пистолет. И начинаем аккуратно затирать швы. Предварительно носик надо будет сплющить плоскогубцами. Вот так вот складывается элементарно все в баллон. Сплющиваем носик, если в шов не лезет.
и потихонечку выдавливаем. Давим и сразу проходим мокрой кисточкой, мокрой кистью, и лишнее вытираем губкой. Покрасили камин водомульсионной краской. Ушло буквально сюда пол-литра краски на этот камин. Сейчас будем наносить серые разводы на камень с помощью губки и той же краски, разведенной с черным колером. Сейчас будем делать серый колер. Белая краска с черным колером серого цвета краска получилась. И наносим слегка на кирпич. После чего даем высохнуть и покрываем лаком акриловым. И получается у нас кирпич с разводами. Давайте включим его, посмотрим, что у нас получилось. Конечно, красотища. Ну, я сказал, надо вот убирать часы, телевизор, освобождать это место, хотя бы это повыше повесить. Вот, сделают, послушали моим советам люди, ну и сами видят. В общем, каминчик получился зачетный. Форму дворцовый кирпич можно приобрести на нашем сайте formmarket.pro. Также можете нам всегда писать по каким-то вопросам на WhatsApp. Номер телефона WhatsApp есть ВКонтакте в группе, подписывайтесь на нее. Есть на канале на YouTube, а также есть на нашем сайте formmarket.pro. Мы всегда на связи.